Доброго ранку всім, хто до нас приєднався. Триває ранковий еспресо на телеканалі Тоніс. І в нашій студії вже є гість, якого я особисто дуже поважаю, тому що це такий приклад для наслідування в якійсь мірі. Да? Так, що є, Юрій Кот. Да -да. Доброго Ради. ранку. Да, радий бачити всіх. А, ну. А сезон в роспале, тому хотелось поговорить о про процессе. Про что э, да, У вас досведы очень богаты. Ну да, так случилось, что, если не ошибаюсь, с 5 года уже практически 7-8 лет, как у меня свадебное агентство, которое работает на рынке, к счастью, не закрылось, пережило кризис, поэтому все нормально. Правил как таковых не существует, на самом деле. Самое главное правило ⁇ это всегда быть искренним, честным. наверное, і абсолютно вот искренне желать сделать праздник неповторимим і получить кайф самому те. Пережде кайф кайфа те. До речі, про неповторність дуже багато, велика кількість різних агенцій. Ну велика кількість. Ну зараз їх уже поменше стало раніше. було больше. Ну знайти ведучого і людину, яка проведе весілля, ну, не, не, не важко. І що вашій агенції такого, що ви людям пропонуєте, такого що нема нема ні в кого. Не, ну, это будет, ну ваша чтобы ваша это не выглядело как реклама, наверное, или сама реклама. Да, ну, ничего вроде ну, бы особенного ваш, ваш нет. Есть гарантия да? качества, как минимум. Угу. Поскольку на рынке уже много лет, то гарантия качества существует. Если зритель обратился, нам проще не заработать, но не ударить лицом грязь, потому что столько лет для этого шли, что, это, вы знаете, да, авторитет зарабатывается годами, а, а испортить его можно всего за пять минут. Вот. То есть вот буквально недавно у нас была достаточно сложная свадьба, которую мы вели, и мы уже... Тысячу раз пожалели, что мы взяли за этот заказ, но, к сожалению, ничего не заработали, потому что там достаточно сложные отношения были с женихом и с невестой, они ребята такие неоднозначные. Но мы ничего не заработали, но праздник все равно сделали на, на очень высоком уровне, причем делили его как раз в сторону этой господи как же он называется, Башта, Конча Заспа, вот ну туда, короче, mm -hmm. там, что ребята mm -hmm. работали, потому что, честно вам скажу, я сам давно этим уже не занимаюсь, потому что есть чем заниматься другими вещами, у меня есть mm -hmm. человек, который конкретно эти все вещи контролирует, и в принципе, я думаю, что, наверное, было логично ее сюда пригласить, но раз так получилось, что пригласили меня, давайте поговорим. Можем поговорить о котах, о лете, о рыбалке, о бильярде, Давайте поговорим про вашу книгу, которую вы написали. О, про книгу. Ну, книга, покупайте книгу на Петровке, находится. Точно Шучу. Книгу написал когда-то тоже вот как и начал в свое время придумал создавать агентство так и книгу написал а, то есть агентство создал, создал потому что работал как ведущий с многими другими агентствами и видел как не надо работать и видел как надо работать и потом понял что наверное хватит сил умения навыки и, и желания и имени для того чтобы создать нечто свое а, по книге но ну, это уже был какой-то некий такой шаг то есть я, в принципе, у меня было желание, чтобы люди узнали о том, что я пишу стихотворение, и поэтому вторая часть – это мои стихи. А первая часть, я просто видел, что вот каждый раз, когда приходит к тебе человек, и ты каждый раз по-новому начинаешь объяснять. Сначала нужно сделать вот это, потом вот это. да, это. Так, так, я, исправил. я, книгу, положил, читайте, не морочите мне голову. Потом прочитаете, да, она очень легко читается, там буквально, если не ошибаюсь, за час прочитал. А потом задаешь вопрос, что тебе надо. Решили раз, раз договорились и пошли вперед. То вы романтичная натура, вы еще вирши пишете. Да, а про что я... версии про кохание? А, ну, отчасти, да. Про жизнь. Отчасти, ну, в основном, конечно же, про любовь. А, есть... а ну, можете, да? я насмелюсь, попросить, можно в студии нам чуть Зраннего. Я скорее использовал. что я зраннего я не помню, а использовал буквально недавно, поскольку моему сыну сейчас 7 месяцев. Я ему, а он очень тяжело сейчас засыпает, он должен накричаться, наораться, на, накрутиться. Я ему написал колыбельную, но ну, стихотворение колыбельное, потому что песни это сложно назвать. Я, я музыку не умею писать. Но смысл в том, что сейчас, если я попытаюсь, спиротный сыночек, маленький комочек, глазки закрывай. Там в стране далекой, на горе высокой, там Бай-Бай, а на стр... там в стране далекой на... сейчас. За звездой высокой белый кот собирает книжки, помогают мышки и енот. В облаках летают белые лошадки, кенгуру, и играют в прятки, мчатся без, о... без оглядки, туруру. А веселый бегемот, он и пляшет, и поет, он и сказочку расскажет, и мультяшки нам покажет, Машу и медведя на велосипеде, а потом смешарики на воздушном шарике. Вдруг из озера большого непростого золотого вынырнула рыбка до хвоста улыбка. Рыбка тоже непростая, вся как солнце золотая. Три желания твои в миг исполнит говори. Спать, спать. спать. Ну, у нас рынковая программа, у меня трошки в сот. Классный вирши, такой Добрый, Ну а как же, это же ребеночка своему говорю. Ну, в принципе, понятно, ну, что там есть Я думаю, все, какие у вас есть захоплены. Я знаю, что, вы любите играть в бильярд. Вы даже да. Ну, турниры, да, есть. Турниры. Нет, есть. У меня как бы такая, например, виртуальная, и существует сборная звезд по русскому бильярду, украинских звезд. Ах, -а -а, кто в ней? Все. Yeah. Все звезды, кого вы знаете, все, кто может держать ки, даже не может. В принципе, когда надо, я там созваниваю с ребятами, все, кто свободен, приезжают, и мы играем. Если там получается, что ко мне обращаются там, знакомые, ну, хотелось бы вот организовать турнир. Я звоню ребятам, главное, чтобы были нормальные призы. Все приезжают просто увидеться, потусоваться. Еще вы лекции читали с приводу, как знаю, Это, женщин... это как, когда да, это я было. Вот я не знаю. Я скажу, что. Это не, то это было. Это было когда-то очень про давно. Гады. Да, мне когда-то... Ну, это был период такой жизни у меня непростой. Вы эксперт? Ну, я не скажу, что я эксперт. Я просто обычный мужик, наверное, стопроцентный, э, который может абсолютно искренне говорить о каких-то хороших и плохих вещах, что очень важно. Я не боюсь казаться плохим там иногда или смешным. И признаваться в этом тоже не боюсь. Вот, и поэтому, наверное, меня пригласили в свое время на лекцию. Я был в шоке, когда я зашел в аудиторию и увидел, что там битком, просто битком набито женщин. Я, я не знал, там что это сколько... Да, там были абсолютно, ну, 99, наверное, целых пять десятых людей, потому что было гораздо больше 100 человек это были женщины, и они очень много задавали вопросов, и мне вот было так интересно. Это даже тема, я как жидкая. Да? Ну да, есть такая штука, почему мужчины изменяют и так далее, это все, что я рассказывал. Ну это же и в иншей программе. А -а -а -а. Мы вам очень дякуем. Дякуем, что завитали. Такий сценичный, талановый Юрий Кот был у нас в гостях. Это что, все уже? Да. Да. Нашла даже я, что вы до за нас. <laughs> <laughs> Мы сел в вас с запросами, поговорим. Да, ребята. А вам, на самом деле, э, извините, вам э, не спать бодрячком весь день удачи, вам, ребята, на самом деле развиваться успехов в непростом пути корпоративов. Дякую. Вам расцветать, быть любимой <laughs> и любить. Все, дякую. Спасибо дякую. А, а далее прогноз погоды. С Ангелиной Маняк.